Пожиратель квадратных кексов и Жора. Да? Жора. Жора! Смотри, кто тут? Жора. Жора и Жора. О, Рэй и Рой. Все, Рэй и Рой. Все. Я себе мечтала о двух собаках Рэй и Рой, а у меня будет две свинки Рэй и Рой. Так, ладно, мы отбились от темы. Всем привет, ребята, с вами Пожиратель квадратных кексов. Если мы наберем на этом видео много лайков, я покажу, как я делала вот этот сундук. А пока что давайте пойдем наших ребяток загоним в ихнюю конуру. Так, где тут? Они, наверное, в одну не пройдут, да? Я ж знаю своих свинок. Так, ну-ка, ну-ка, ну-ка. Так, блин, не выходи-ка. Теперь выйди. Закрой. Все, мы их закрыли, еле как. Давайте сейчас вернемся в наш нормальный режим. Все, давайте ребяток покормим, чтобы у них были дети. Иди сюда. Пожиратель квадратных кексов хочет детей. Все. Всех от вас. Кормить. Да, пока в креативе не хотят. Потому что если мы на этом видео наберем давайте 7 пальцев вверх, то я расскажу, как я делаю этот упоротый сундук. Ну и как всегда там стоит упоротый мольберт. Сегодня мы с вами построим камин. Вот. Для камина нам понадобится, конечно бы, вот такие блоки, но таких блоков нету. Обидно. Нам понадобится... Давайте, наверное, какой у нас будет камин. Я придумала, какой у нас будет камин. Нам нужна красная глина. Нам нужна белая глина. И нам нужна черная глина. Итак, наш камин не будет больше этой коробки. Наш камин будет миленький, хорошенький. Я опять предыстория. Я играла в битву строителей, и там был камин. Там. И мне понравился кое-какой каминчик. Вот такой у нас будет камин. Небольшой. Это у нас раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 14, 12 на 10. Я так говорю, будто такие, не знаю, будто такие, знаете, какой-то профессор. Профессор Айнфайни. Ладно, давайте. Задолжим тут. Пишите в комментариях, кстати, как вы думаете, за сколько я смогла сделать вот этот сундук. Там еще лопата с ним. Так что думайте. Пишите в комментариях. Правильные ответы я покажу в следующем видео. Вот. Говорю сразу, этот сундук я не делала 2 дня. Я не делала час. Я сделала его за пару минут. Вот. Я его сделала на стриме. Да, я его сделала на стриме. Вот. На стрим пришло 4 человека. Спасибо им, кто пришли. Ну, а кто не пришли, знаете, я по четвергам. Да, я по четвергам и, возможно, даже по понедельникам буду проводить стримы. Вот. Поэтому запоминайте и приходите. Вот. И на стриме я заработала 130 рублей.
добрые люди все-таки существуют. Мне дали сначала 60 рублей, потом 30 рублей, потом 10 рублей, потом еще 30 рублей. И это 130 рублей. Есть на свете добрые люди, которые даст мне денег. Дайте денег на пропитание. Нет. Просто на стриме я играла в Тинтиран, в битву строителей и в Бэдварс. Мы, короче, поиграли с ребятами, на вопросы отвечала я. Вот, самый из них большой ответ был, сколько у меня было каналов и сколько я уже снимаю. У меня было 2 канала. На одном канале, на первом канале я снимала про пони-обработки, но из-за того, что это было мало популярности, то есть у меня были подписчики, это всего лишь мои друзья. А тут, это как я снимаю про Майнкрафт, я никому еще не сказала, только, наверное, одному человеку сказала, а у меня, наверное, 3 подписчика, я сказала всего лишь одному человеку. Так что, вот, мне поэтому и нравится снимать. И особенно мне нравится играть в Майнкрафт, вот, поэтому я решила снимать про Майнкрафт. Вот. Ну, мы практически заделали одну коробку, но тут мы сделаем, смотрите, 2. Угу. Поднимаем. Это будет окошечко, где будет видно наш огонечек. Вот так. В этом окошечке будем мы смотреть на огонечек. Блин, у меня столько лишних блоков снаружи. Знаете, раздражает, когда лишние блоки снаружи. Блин, бесит. Знаете, лучше таки думать, загончик, может быть, зайти? Пока вас тут зарежут. И, наверное, это будет та постройка, на которую у меня ушло всего лишь 3 блока. Нет, я еще буду брать забор, я еще буду огонь делать, так что вот. И в видео будет выходить пасхалочки в виде морковки. Кто будет ее находить и писать время, допустим, с самого начала до середины или до конца была этот предмет, то тех людей я пролайкаю. Пролайкаю их комментарии и подпишусь на них в Инстаграме. И если нет Инстаграма, то подпишусь на ВК. Вот. Не бойтесь, у меня есть и Инстаграм, и ВК. Вот. Ссылочку на Инстаграм я оставлю в комментариях. Угу. И ссылочку на мою ВК я тоже оставлю в комментариях. О, Господи, как еще долго заделывать. Знаете, это чувство, когда в битве строителях вы делаете, знаете, красиво. Знаете, у меня вот такое вот всегда дома суперски. Красиво. Нереально красиво. В школе. Ну, как я пишу. Говно, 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 говно. Почему так? Что со мной не так? Но зато школа меня не мучает, так как я в нее не хожу, так как я болею. Да. Упоротый камин довольно-таки. Давайте сейчас уберем лишние блоки. Не бесит вот такие лишние блоки. Все. Давайте сделаем блок побольше. Все, это же камин. Черт возьми. И да, я страдаю фигней. И прикиньте, я это сделала за 9 минут. Всего лишь 9 минут вот этой фигней страдать. Но, знаете, довольно-таки большой у нас получился. Это сколько у меня блоков в высоту? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, 7, 8, 9.
10, 12, 9. Блин, у меня столько уже построек. Целых 3 постройки. И сейчас еще камин будет. 4. Ладно, давайте делать. Итак. Труба. Я не буду делать слишком высокой, потому что мне лень. Слишком большой тоже не буду делать. Знаете, то чувство, когда вы хотите сделать что-то большое, но происходит то, что вам просто лень становится. Вот я тот человек, которому хочется сделать, но ему лень. Поэтому я внутри не буду заделывать. Все равно же я не сзади не показываю свои постройки. Если сзади посмотреть, то сзади они все недоделаны. Не застроены, поэтому, возможно, там даже стенку не надо было застраивать. Ну, хотя нет, внутри надо было застраивать стенку. Блинский ежикинский ежик. Кстати, ребят, подпишитесь на мою подругу, она снимает про пони креатор, кому интересно. Я на нее ссылочку тоже в комментариях оставлю. Так, я тут вообще задела? Да. Труба, в принципе, можно еще на 2 блока поднять и все. Все. Теперь мне нужно, по-моему, либо дырка, либо труба. Блин. Ребят, мне надо немножко трубу сделать. Господи. Все, теперь труба ровная. Теперь мы делаем вот это. Кто не знал, но на каминах постоянно делают какие-то белые балкончики. И вот что-то типа такого я сейчас сделаю. Это будет белый балкончик. Балкончик для того создан, чтобы, знаете, на красном камине белое смотрелось гармонично. Как всегда, не заделано. Вот, поэтому я, когда ездила к подруге, у нее был камин. Я сейчас сделаю что-то наподобие камина у моей подруги. Вот. Господи. Блинский ежик. Знаете, что я поняла? У нас камин получается не ровный. Смотрите. У нас камин получается, да, знаете, самый обыкновенный камин. Камин обыкновенный. Поэтому знаете что? Я возьму вот такую светлую глину. Сейчас проделаю одну работу, которая, да, как раз подходящий цвет, которая сделает наш камин немножко ярче, что ли. Которая сделает наш камин немножко получше. Смотрите. Вроде бы я что-то исправила или я ухудшила, я не знаю. Но мне как-то камин не нравится. Теперь нам нужен булыжник, чертов булыжник. И теперь мы сами делаем решеточку. Давайте расставим сразу решетку, как она будет стоять. И вот тут. Смотрите, поднимаем, соединяем. Подняли, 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 соединили, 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 подняли, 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 подняли. Наверное, вот до стальки подниму. И как раз тут еще один раз мы соединим. Все, вроде бы камин, знаете, стал немножечко лучше. Внутри я сделаю, знаете что?
У меня появилась идея, что можно сделать на 3. Так, давайте умрем. Мне появилась идея, я сделаю реальный огонь. Но для этого мне надо кое-что построить. Надеюсь, меня за это не забанят. Сейчас кое-что надо построить. Очень крутое, которое будет гореть. Это будет какашка. Да, Полина. Но зато это будет гореть. Из этого будет выходить огонь. Пока что мне нравится то, что я делаю. Что сделали то, что, знаете, я ж не вот так сделаю, да? Я все это подожгу. Будто, знаете, огненная какашка. Какая-то. Я серьезно, ребят. Блин. Если я сейчас буду смотреть с другой стороны, то будет какашка огненная. И чем вам не огненная какашка? Вот скажите мне. Все, и внутри вот делаем огонек. Все из-за того, что глина, это не будет гореть. Все. Смотрите, какой у нас... А это идея, ребят, так делать камины. Это вот кто играет в этих, сделайте себе на заметку. Вот так вот, смотрите. Это смотрится круто. Так, я забыла сделать вот так вот. Это же решетка. Вот так вот все. Это выглядит теперь довольно-таки круто. Камин, да, крутой. Давайте на нем сделаем, знаете что? Коричневый горшочек. Горшочек с кактусом. Просто вы знаете, когда я обустраивала комнату, сколько я поставила кактусов. Я очень обожаю кактусы. Кто не знал, но я очень обожаю кактусы. У меня даже дома есть 3 кактуса, я их всех назвала. Я их все назвала. У меня есть 3 кактуса, которых я называю по именам. Это, наверное, кому-то звучит сейчас вот так вот, типа, господи, она называет кактусы. Фу. Ну, я уже к этому привыкла, поэтому не защищайте меня. Я к этому уже привыкшая. Мне все мои друзья говорят, типа, фу, стоп, кактус, лучше бы какую-нибудь розу завела. Ненавижу розу. У меня есть подруга, которая любит розы, и она мне говорит, что ей очень плохо с розами. Смотрите, какой камин. Я там построила за 18 минут ровно. Ну что, камин, круть. Давайте, знаете, что даже сделаем. Дымок какой-нибудь. Как изобразить дым? Паутина. Паутина. Поэтому мы практически сделали. Сделаем маленький дымок. Сильный дым я не буду делать. Пока что сделаем просто основу для дыма, чтобы я могла поднимать паутину вверх. Вот так вот. Сейчас мы просто поднимаем. Сейчас я просто хаотично раскидываю паутину. Просто все хаотично раскидывается. Сейчас ничего не думайте, просто хаотично раскидала сейчас. И сейчас просто хаотично поломаю. Вот так вот. И хаотично я сейчас сломала также. Все, смотрите, какая прекрасная постройка. За 19 минут. Видите, какая прекрасная постройка. Мне нравится. Смотрите, даже есть огонь. Знаете, если вы играете в прятки, то можно вот так вот даже сделать нычку. Вот так вот. Аккуратно на шифте пройти. И вот тут не делаете огонь, а вот так вот спрятать. Даже можно сделать в некоторых нычку и вот так вот, знаете, стоять, гореть. И давайте посмотрим, как это со стороны смотрится. Ну-ка, подождите, либо я сейчас придумала нычку, потому что я делаю, как некоторые, возможно, знают, я делаю это прятки комнату, знаете. Палишься, ну блин, если
Вот. Так вот сесть. В принципе, можно так в прятки играть, но я бы не играла. Я хоть и делаю комнату для пряток, но я делаю для одного моего любимого блогера. Так. Блин. Как бы, знаете, застроить-то. Все. Делаю для одного блогера карту. Блин. Застроить не могу. Вот, возможно, некоторые знают по моим стримам. Я делаю карту блогера. И сюда поставила. Короче. Вот на этой ноте где-то наши хрюнки. Ладно, хрюнки пусть там, а то они еще сгорят. В общем-то, вот на такой вот прекрасной ноте, на такой теплой прекрасной ноте мы с вами построили камин с кактусом. Я трубу, наверное, выше подниму за кадром. Мы построили вот такой вот камин. Я сделала прикольную идею для огня. Так что, там еще дырка. Застрою. Так что всем спасибо за просмотр. И да, морковка находилась у меня в слоте. До конца видео она находилась. Так что, всем, кто нашел морковку, большие молодцы. Ну что ж, всем спасибо за просмотр. Всем удачи, всем пока.